Всем доброй ночи. Я хочу подарить практикам очень важный ритуал, которым я пользуюсь много лет и который, я думаю, что вам для вашей работы и для практики вашей, к тому же для вашей защиты, будет очень важным. Итак, называется ритуал «Великий запрет». И ставится великий запрет любому, кто хочет против вас колдовать. Я уже говорила, что свои личные ритуалы я начинаю дарить. И надеюсь, что это оценится. Так вот, вот этот великий запрет запрещает колдунам, ведьмам, чародеям и любому профессионалу против вас колдовать. Естественно, если он вас не сильнее. Если он вас сильнее, то, конечно, он сможет, в конце концов, пробить эту стену. Но я говорила и повторяюсь, что профессионалы друг против друга не воюют. Однако, если найдутся такие желающие в любом случае как-то испортить ваши дела, которые не профессионалы, которые, может быть, и скорее всего, кустарники, в любом случае у них это не получится. Потому что любой посыл, любое маломальское такое колдовское дело в любом случае оставляет свой отпечаток, и приходится это убирать. Конечно, жизнь вашу не смогут отнять, если вы сильный практик. Но попортить слегка кровь, надоедать, знаете, как мухи надоедают, это возможно. Но в любом случае вы можете этот запрет поставить как себе, так и человеку, которого вы очищаете, после ставите ему как бы защиту, а потом ставите великий запрет. Просто некоторые у меня спрашивали, недавно тоже мы говорили, женщина, она из Казахстана, и она удивилась тому, что те, которые на нее делали, она видела, как они делали, собственно, они занимались, знаете, как глупые люди, которые лезут в магию, начинают искать жертв для того, чтобы испробовать что-то на этом человеке, потому что им это не дано с рождения, поэтому они не знают, что просто так пробовать на людях это нельзя, что это нужно заслужить, чтобы сделать человеку, понимаете? И она просто удивлялась тому, как они мечутся и не могут найти выход. И заболевает, в общем, там много проблем всяких, это начало их бедствий. И вот я сегодня могу этим видео ответить на ее вопрос, как же так случилось, что они пытаются что-то сделать, но у них не получается. Потому что на тебе великий запрет. Не буду называть ее имени. Великий запрет поставлен на то, чтобы над тобой кто-либо еще мог колдовать. Так что, уважаемые мои друзья по ремеслу, коллеги, не люблю это слово, мы не в цехе работаем по ремонту, пошиву обуви. Скажем так, друзья по ремеслу. Некоторые называют товарки. Товарки я не считаю, что это правильное название. Товарки это как те, которые продают одну и ту же вещь, да, одинаковые. Друзья, близкие по ремеслу, вы этот запрет на колдовство можете поставить как себе, так и тем людям, которые к вам обращаются. Такого ритуала не было на просторах интернета. Я думаю, что... надеюсь, что никто не смыкнет. Надеюсь очень. Но в любом случае, пока такого ритуала не было. Есть защиты разных видов и прочее, но великого запрета вы не видели. Великий запрет, он работает отлично. Неважно, для себя вы делаете этот ритуал или для человека. Если для человека нужна фотография человека, да, и его имя называется. Но в любом случае, перед тем, как вы проведете этот ритуал, вам 3 дня нельзя есть мясное. Далее, вам нужны 3 черные свечи,
черный алтарь, стакан водки, красная свеча как знак отличия, как знак воззвания к силам. Кроме того, красный – это знак агрессии, знак кровожадности и прочее. Травы. Я не буду их называть, я назову практика. В любом случае практики найдут выход из ситуации. Они уже, те, которые опытные, уже знают, какими травами надо пользоваться. А те, которые еще только набираются опыта, лучше у меня спросите. Здесь единственное, что я скажу, это полынь. Перед тем, как начинать работу, полынью очищаем пространство. А потом, по ходу, я вам буду объяснять, как это делать, каким образом. После этого на человека, которого вы очистили, никто никогда не сможет наложить колдовство. Это нереально просто. Но если вы уверены в своей силе, да? На вас в том числе. Те, которые недолюбливают меня и радостно попользуются этим ритуалом, якобы, чтобы я не смогла ничего на них наложить, я хочу вам сказать, что я родитель этих работ, этих ритуалов и заговоров. Не уважая меня, у вас ничего не получится. Против меня мои работы никто не сможет использовать. Но во благо себе, уважая меня, мой труд, пожалуйста. Они у вас будут получаться, ну, просто на ура. Итак, начнем. Итак, вначале зажигаем полы. Кстати, хочу сказать спасибо Марго за это кольцо. Чудесное кольцо, потому что турмалин, он, знаете, дает силу. Вот я просто для красоты одела, и я почувствовала очень такой прилив энергии, бодрости. Сегодня собиралась кое-что сделать, но не такие сильные вещи, но решила сделать сильные. Итак, полынью очищаем пространство. Всяк незваный, убирайся, сгинь, уйди на мхи, на болото, на черную землю, где люди не ходят, и звери не бродят, и змеи не ползают. Закройся, смойся, уберись, очищаю я пространство и хату свою от всякой скверны, от всякого незваного. Кого не звали, тот уйдет, а кто нужен, тот придет. Да будут мои слова крепки, верны во имя силы темной. Я совершаю сей заговор. Заклинаю. После того, как я очищу пространство, кое-кто добавится на мой алтарь, но пока нужно очищать ему дорогу. Немного трудновато вот так, как бы с камерой, и так и сяк работать. Но я думаю, что главное техника проведения, чтобы вы поняли. Остальное, кто этим занимается, сам поймет, как и каким образом делается. Добавьте немного водки. Есть всякие горючие смеси, я рекомендую водку, потому что на алтаре все-таки химии должно быть как можно меньше и больше натурального. Ну, 70% должно все быть натурально, если не 100%. В наше время немножко трудновато это дело, поскольку вы сами понимаете, что у нас вокруг и всюду химия.
Но постарайтесь, чтобы было именно так. Итак, пока чистится пространство, поставим на стол того, кто нам в данный момент нужнее. Итак, статуя черной Гекаты – самое то, что нам нужно. Дорогие друзья, когда вы будете это читать, вы должны окуривать эти травы время от времени. Но поскольку у меня как бы рука будет занята, да, я должна читать и снимать, я думаю, что технику проведения вы поймете и так. Начнем. Это сухой спирт. Более чем что-либо подходит для того, чтобы сжигать травы. Старайтесь медленно, чтобы не заглушить огонь. Для ритуала мне из Италии вместе с Фортуной прислали, если помните. Приди, сила, которого зову, призываю. Приди, встань передо мною. Горький запах такой, пряно-горький, который любят, собственно, эти духи. Мы для чего это делаем? Для того, чтобы усилить себя, чтобы сэкономить немного сил, энергии. Мы жертвуем травы, жертвуем благовония. Здесь он будет гореть, то будет тухнуть. Но вы, дорогие мои, которые будете проводить, вы вот так периодически читая, сыпите туда траву, зажигаете немного спирта или водки, как вам удобнее, да? Вот таким вот образом, собственно говоря. Я думаю, что все вот эту технику поняли. Лучше иметь вот такие ложки длинные. Есть специально ритуальные, можно купить, и такие обычные. Бывают и такие длинные. Для работы, для того, чтобы вам было удобнее это все делать. Итак, я потом зажгу в конце, конечно, сделаю. А пока я буду читать заговор. Итак, начнем. Извиняюсь сейчас. Великий запрет. Гора черная, сила древняя. Так. Гора черная, сила древняя пришла за великим запретом, за нерушимым заветом. Престол черный и сила черная, мне свидетель и защита. Тайна во тьме навеки закрыта. Голос с престола черного скажет слово черное, слово колдовское, слово верное, слово древнее. И в слове том истина нерушимая, тайна непобедимая, голос черный с черного престола ставит великий запрет моим врагам, завистникам, запрещает голос черного престола против меня колдовать,
порчи и корчи, уроки и призоры, проклятия и заклятия на меня насылать. Голос черного престола ставит запрет всем и каждому против меня, чары наводить, словом али делом меня изводить. И старому, и молодому, и мужику, и бабе, и темноглазому, и светлоглазому, и темноволосым, и светловолосым, седоволосым запрет поставлен против меня колдовать, мне вредить и портить и зло насылать, запретом великим запрещено, закрыты пути ко мне всех проклятий, черных заклятий навеки вечные, это решено. Далее читайте 13 раз. Кто проклятие мне отправит, тот сам свою жизнь отравит. Кто свечу зажжет мне за упокой, тот сам потеряет свой покой. Кто беса мне пошлет, тому мертвяк беса обратно нашлет. Черной свечой меня пожелают испортить, за меня погост заступится. Черным заклятием решат меня сурочить, от страха перед стражником отступятся. Мертвую воду ли будут мне лить, а ли черное колдовство творить? Имя мое нарастание ли крикнут, да от напасти своих же стихнут? Кто черную беду мне пошлет, от сил мертвяков сам помрет. Кто дело мое захочет перебить, сам в гроб ляжет, черная молва пойдет, да меня не найдет. Встанет против меня черная сила, да узнает меня, склонится и уйдет. Душу отправлят ли мне вслед, мертвец за меня встанет, всякое проклятие от меня отстанет, запрет с черного престола на всякое колдовство против меня. Великий запрет с черного престола, запрет запрещает мужику и бабе, колдуну и ведьме, сурочнику и ворожее меня портить, проклинать и сурочить, да будет так. Не я сказала, а голос черного престола приказал да наказал. Так и будет. Заклято, заклято, заклято. Читать нужно будет вам 13 раз. Постоянно окуривая, бросая в огонь траву. Если вы делаете человеку, напоминаю, то его фотография нужна. Что касается божества или идола или чура, берете то божество, которое для этого дела больше подходит, или которое ваш покровитель в основном, кому вы чаще всего обращаетесь. Итак. Так. Кстати, хочу вам сказать, что боги нас не случайно выбирают, и мы не случайно выбираем своих покровителей основных. Как оказалось, у меня моя родственница сказала мне, что моя бабка куда-то уходила в горы, и там нашли недавно какой-то в черной пещере какие-то знаки колдовские, какие-то там жертвенники и прочее, прочее. И ученые в Грузии говорят, что это место поклонения Гекате или Черной Матери, как говорят на Кавказе про нее. Так что, дорогие друзья, видимо, генетически мне передалось. Как видите, не обязательно о своих предках знать прямо все, но в любом случае мы их продолжители. Это для меня была новость, хотя я, честно говоря, не сильно удивилась. Итак, дарю вам ритуал «Великий запрет» и желаю вам удачи и тем людям, которым вы будете этим ритуалом помогать. Всего хорошего.